14 сентября 1954 года на Тотском военном полигоне прошли первые в Советском Союзе войсковые учения в условиях реального ядерного взрыва, которые обернулись драматическими последствиями для тысяч людей. Правда, об этом событии много лет скрывалось. Все участники дали подписку о неразглашении государственной и военной тайны сроком на 25 лет. Основная масса материалов об учениях начала появляться лишь после распада СССР, когда подписка потеряла силу действия. В учениях приняло участие 45 тысяч военнослужащих. Сразу после взрыва через эпицентр зоны поражения были проведены войска. В то время основным поражающим фактором атомного взрыва командование считало ударную волну. Однако солдаты и офицеры в натурных условиях испытали на себе поражающее действие другого, радиационного фактора атомного взрыва. Среди участников тех событий и бузулучанин Юрий Борисов. Вот фрагмент его интервью, записанного 3 года назад. Я хорошо представлял, что это такое, потому что мы готовили эти учения. Не я, так кто-то другой. Ну а что это было нужно? Ну это естественно. Потому что после этих учений появилось наставление по участию в событиях с применением атомного оружия. Просто такое. Были стрелковые были там, вот, были другие, авиационные какие-то. Вот, а этого не было. Вот было разработано поведение войск в условиях атомной опасности. Сегодня в Бузулукском краеведческом музее состоялась встреча, посвященная трагическим событиям 62-летней давности. На нее пригласили студентов лесхозтехникума, чтобы привлечь внимание молодежи к истории нашей страны, какими бы страшными ни были ее страницы. Стоит отметить, что такие наглядные уроки в музее проводятся ежегодно и непременно находят отклик у подрастающего поколения. Я вижу в их глазах ужас при показе фотографий, при рассказе о том, что происходило на самом деле. Но если так еще добавить, у них возникает понимание, почему на самом деле Советский Союз провел ядерные испытания на Тотском полигоне и как это было взаимосвязано с мировой обстановкой и с тем, что у нас была агрессия буквально США, который собирался бомбить нас в 50-м году, 1 января, сделать нам новогодний подарок. В ходе мероприятия студентам не только напомнили факты и подробности Тотского взрыва, но и показали документальный фильм о ходе учений. Безусловно, эти кадры никого не оставили равнодушным. Самолет-носитель атомной бомбы на высоте 8000 метров приближается к цели. Атомная бомба сброшена.